скажем, знаю, что хорваты очень сильные. И, наверное, они фавориты группы. Но я думаю, дома мы сможем как бы, очень хорошо с ними сыграть, я считаю. Потому что дома нам и трибуны помогут. Вы знаете, игра будет тяжелая, потому что там всегда тяжело играть. Болельщики давят, будет тяжело. А дома, я думаю, можем с ними зацепиться. Но остальные, я думаю, мы можем всех обыгрывать. Даже тех же венгров, скажем, мы им проиграли на выезде в Венгрии. Да? Но, в принципе, могли ту игру выиграть. И дома выиграли, тяжело но выиграли. То есть с ними, конечно, тоже будет очень тяжело. Киприоты всегда на выезде в Кипре тяжело играть. То есть как греки, кип, киприоты, они там сумасшедшие тоже болельщики, кидаются там все, то есть стучат, гремят. Все. И с ними там будет тяжело. Но я думаю, они немного ниже уровнем команды, чем сборная Украины. Главное, чтобы наша команда, как бы все ребята подъехали, Лещук, Гладырь, Дроздов, тех, кого как бы не было там, допустим, Гладыря да, и Дроздова, как бы их очень не хватало на Евробаскете. И хотелось бы, чтобы мы в полном составе показали все-таки нашу силу, нашу сборную. Да, мне кажется, что группа у нас неплохая, в принципе, попалась. Как бы хорошо, что мы были во второй корзине, и количество ну, явных как бы, лидеров там у нас сократилось немножко. Мне кажется, что как бы, есть преимущество у Хорватии, потому что все знают, что довольно-таки сильная команда. Но с Венгрией нам приходилось встречаться уже довольно-таки много раз. Соответственно, немножко уже знаем соперника. Они последние годы все лучше и лучше играют. Потом Кипр ни разу не сталкивался, точно не могу сказать, но как бы не числился среди фаворитов до этого, и точно так же, как и Австрия. И мне кажется, что как бы, несмотря на все, на все группы, там соперники, мне кажется, что сборная в первую очередь сделала как бы, прорыв в плане организации и подготовки. Совсем другое отношение началось. Как бы, и мне кажется, что уже более серьезно, более заинтересованно стали как бы, относиться к баскетболу в нашей стране. И как бы вот в этом году, например, было приятно и готовиться, и выступать за сборную. Если раньше мы ехали в сборную, думали о каких-то там проблемах, у нас постоянно то с финансированием проблемы были, то с организацией, то в этом году как бы претензий вообще никаких не было. И как бы сейчас мне кажется, что сборная выходит на тот этап, когда появляется у игроков, наверное, престиж какой-то, чтобы стараться выступить за нее. Но с другой стороны, как бы потеряли одного из лидеров команды, это Сергей Лещук, который объявил о завершении карьеры, конечно. Не хочется в это верить. Но... В Киеве очень тяжело играть тем, что мало болельщиков обычно приходят как бы, на сборную. Да? Тот же Львов, Южный. Ну, в Южном больше тоже кричат там Южный, Южный. Играем в сборную Украины, кричат Южный. Да? Во Львове очень хорошо поддерживали, как бы в Днепропетровске тоже очень хорошо поддерживали. В Киеве, когда во Дворце спорта играли, в прошлом году, по-моему, не было игр в Киеве, да, позапрошлом. То есть на предыдущий аж отбор был. То есть тоже была хорошая поддержка. Если будут игры во дворце спорта и будет хорошая информация для зрителей, я думаю, нас придут и поддержат. Я не могу сказать, что это было слишком удобно для нас, потому что... Это довольно-таки тяжело. Мы возвращались из с матча, который играли на выезде сразу, буквально в Киеве день, потом эти переезды. Это тяжело. Но с другой стороны, как бы всегда нравилась наша поддержка, как бы нас во всех городах поддерживали очень хорошо, что во Львове, что в Днепропетровске. В Днепропетровске мы сыграли больше матчей, и там приходило большее количество людей. И ну, создавалось такое действительно ощущение и атмосфера домашней площадки. То есть, как бы, мне кажется, что как для игроков, наверное, лучше все-таки, чтобы проводились матчи в одном каком-то зале или в одном городе. Но, как бы, если смотреть с точки зрения, заинтересован должен быть еще тоже зритель, который бы хотел с удовольствием поддерживать сборную. Последнее время, как бы, на баскетбол в Киеве не, не сильно ходит много людей. Может быть, из-за того, что разбалан все-таки футболом, наверное... А вот играем мы чемпионат и в Днепропетровске, и в Донецке. Там люди активно приходят и поддерживают команду. Мне кажется, все-таки, что именно для зрителей будет интересно все-таки увидеть в своем городе сборную, как бы тем более, что люди есть, люди приходят.